Да хватит мой карман мутузить. Хватит мой карман мутузить. Зорик, что это такое? Илюха, зорики. Всякие разные зорики ели мой карман. И всякие еще Андрюхи или Лехи. Отстань. Ай, это что было такое? Мой Жорик. Мой Бужорик. Илюнтий. Посол. Сейчас папа Миша еще розетку перекрутит повыше. Ай, они вроде ее не трогают, но рисковать мы не будем. Зайка, гляньте. Зайчка. Это мой сладенький. Зайка. Заевушенька мой. Ах ты мой котик. Привет. Как тебе там, солнышко мое? Зайчишка мой. Холосо тебе тут, да? Ай ты мой малыш. Взрос. Вы подушку вскрыли с гамака. Твою за ногу, а? Хоть бы пожить ей дали немножко. Так, нам надо где-то заказать кому-то, чтобы нам нашили зубонепроницаемые подушки нам нужны. Зорик, что там такой? Зорик, кто там? Кто там, что там? Зубонепроницаемые подушки нам нужны. Да, царек? Да, царек? Что, мои зайки? Ой, кайфово, когда время есть свободное с вами потусоваться. Да, Илюнтий? Илюнтий мамин. Илюнтий тоже любит потусоваться. Да, мой котеночек? Мой сладенький зоричек. Ай, голова. Ау. Карман, говорит, не даешь, я тебе парик сниму, скажи. Сниму тебе парик, мама, раз ты карман не давала. Не давала карман. Все, капец. Ай, Жорик, больно. Все. Не, реально больно, Жорик. Дырки останутся. Тебе не стыдно? Жор, мне хватает енотов, которые меня грызут до крови. Давай ты не будешь в их число входить. Царь мой, царь. Царек. Царек, ларек, морек, нарек. Да, мама тебя будет чесать тебя будет. Да отстань от моего кармана. Ай, Жор. Все. Я с тобой не дружу. Жорик! Фу, сказала. Глянь, разошелся как, а? Грызет от души прям. Все, я тебя сейчас наказу за это. Наказу. Ай. Наказу, сказала. Наказу. Поляшкам тебе твоим. По твоим ляшечкам. Вот этим ляшечкам. Жорик, блин, эта кофта легко протыкается когтями. Ну, давай, не надо. Ну, глянь, старую ранку содрал. Жорик, я по жопе сейчас налуплю. Ну-ка, прекратить. Хитрожопый какой. Вот и все.